Да, прикиньте, сегодня дождь будет целых 13 часов. Я в шоке. Будет весь день дождь. В 12:00 начнется, закончится в 3 часа ночи. Я просто в шоке. Ай. Все будут мокрые, зато трава политая. Смотрите, какие темные тучи лезут. Жестяк. Мы будем снимать целых 13 часов без перерыва. Потому что дождь останавливаться не будет. Это трешак, ребята. Короче, ожидайте. Обязательно ставьте лайк, подписывайтесь. Не забывайте про колокольчик, чтобы не пропускать наши интересные стримы. Пообщаемся там. Ну и вот. Короче, ожидайте. Будет Рома снимать на крылечке. И будет вам показывать дождь, который вы никогда не видели. Советую досмотреть до конца. Приятного просмотра. Дорогие друзья, смотрите, что на улице творится. Ураган жесткий. Жесткий ураган. Идет вон темная туча огромная. Будет очень жесткий ливень. Ну, судя по такому ветру. Рома, ты тут все разнес. Аккуратнее, двигайся. Судя по такому ветру, да, ливень будет знатный. Ой, как оно все крутит. Как оно все крутит, вертит. Ой-ой-ой. Ребята. Запасать вкусняшками заранее. Ну да, с помидорками. С помидорками. Заранее, ребят, запасать вкусняшками. Потому что видео должен быть очень долгий. Очень долгий, видимо. Ролик будет длиться. Потому что дождь обещает у нас 13 часов. То есть, ребят, 13 часов непрерывного дождя. Прикиньте. А погода, походу, сошла с ума. Потому что ветер очень жесткий прям. С юга. Ой-ой-ой. Ребята. Что это происходит сегодня? Мне кажется, ребят, что-то будет очень страшное. По моим расчетам. Почему-то мне так кажется, будет очень что-то жуткое.
Она уже рядом, ребят, туча. Приготовьтесь. Хо-хо-хо. Мамка, ну когда я пройду, двери в хлебальник закрою, а то хлопнет, разобьет двери еще. Ветер этот долбанный. Башмаков. Что там? Решил Богдан? Мух не запускай туда, вот ты штору откроешь, и мухи летят. Да Сколько мух? нельзя сюда, максимум только возле двери. Ой-ой-ой. Что будет жестко. Сейчас, ребят, моя сестра вам подснимет где-то тишину. Что подснимет? Где-то тишину находится. Ужасный вообще. А нам еще и телят кормить. Это жестяк. Ё-моё, смотрите, уже приближаются. Ё-моё. Так, смотрите, как деревья шатаются. Обалдеть. Все шатается, трясется. Ё-моё. Меня самой сдувает, ё-моё. Не знаю, будет ли гроза или нет, или просто дождик. Возможно, град, ливень, не знаю. Мы вам напишем все в описании. Вот наш оператор уже сидит подготовленный, идет снимать. 13 часов будет ролик без остановок. Это будет жесть. Ребята, это просто... У них там... Да, это шутка, YouTube не бань. Вот. Тут туча уже приближается. Вот тут еще одна туча была. Но она вроде не капает. Ну, в принципе, все. Вот Рома говорит, что там была молния. Значит, гроза уже почти здесь. Все будут промокшие. Все бедные. Не знаю, Рома, будет гроза или нет. Но там не показывает, что будет гроза. Но кажется, что маленькая гроза будет. Чуть ветер телефон не снес. Все шатается. Это жесть. Даже птицы не могут нормально летать. Короче, сегодня будет очень долгий, интересный зато и очень залипательный ролик. Вы не можете оторвать глаза от такой будет красоты. Молнии будут прекрасными, надеюсь, и будет хорошенький дождь, чтобы вам понравилось, и под этим видео будет много лайков. Если под этим видео будет, например, 20 лайков, давайте пока что 20 лайков, то мы снимем экстремальный видосик, который вам понравится, и по-любому соберет очень много просмотров. Например, мы снимем, как мы проводим время с телятами. Например, мы снимем, как там с хомяками проводим время. Снимаем крутые видосики про погоду там, явления природы. Все будем снимать. Всякие приключения. Короче, интересные. Если под этим видео наберет 20 лайков хотя бы, мы снимем видосик с телятами. Вот они, кстати. Ну, короче, ожидайте дождя, а пока что передаю телефон оператору. Что нужно сказать подписчикам? Подписывайтесь на канал, поставьте лайк, увидимся в следующем кадре. Правильно.
Это у нас Элька. Кошку держала Элька. Халя. О, наверное, я понесла. Капли прям очень крупные. Это у нас Элька, ребят. Элька. Ой. Ребят, вот так вот. Видео. Нас ребят только разгоняет. Смотрите дальше.
Ой, что говорит? Нравится наблюдать, когда сидит. Мне тоже. И нашим подписчикам. Нифига себе!
Да, люди из остальных мест сильно. Скоро, ребят, еще одна куча придет в школу. Ну что там поливает, да? Ну он сюда делает, как вода стоит уже. Не уходит. Она с южной стороны поднимается новая птица.
Как это всегда очень хорошо, ребят, демонстрирует себя. Все, ребят, я удас закончился. Ожидаем второй дождь. Второй дождь придет примерно через минут 20. Это надо будем ждать. Меня лично скоро дождь порадовал. Ладно, ребят, пока отключаюсь. Если бы знать, с чего начать, года по вискам стучат, стучат, и кажется мне, что вокруг не люди, а звери, и лишь по ночам черно-белые сны, и только зима, и нет весны, и не по кому мне тосковать, некому верить. И лишь по ночам черно-белые сны, и только зима, и нет весны, и не по кому мне тосковать, и некому верить. И вся наша жизнь сплошной обман, бежим в никуда сквозь судьбы туман. А раньше где правда была, а где ложь, не мог разобраться. Хотелось пройти мне 100 дорог, и если есть на свете Бог, то где-то в конце дороги своей до Бога добраться. Хотелось пройти мне 100 дорог, и если есть на свете Бог, то где-то в конце дороги своей до Бога добраться. Его бы спросил, что же ты творил, когда я родился, где же ты был? Когда я взрослел, куда ты смотрел, почему не вмешался? Они говорят, что тебя будто нет, во всем виноват мой пьяный бред, и что на земле не бывает побед, если с Богом тягаться. Они говорят, что тебя будто нет, во всем виноват мой пьяный бред, и что на земле не бывает побед, если с Богом тягаться.
бы не пить, а я все пил. А мне бы сгореть, а я не сгорел. А мне бы суметь, а я не сумел. И сейчас не умею. Мне бы уйти, но я не ушел. Мне б счастье найти, а я не нашел. А мне бы себя пожалеть, а я не жалею. Мне бы уйти, а я не ушел. Мне б счастье найти, а я не нашел. А мне бы себя пожалеть, а я не жалею. А мне бы себя пожалеть.